Всем привет, с вами Городской Турист. Сегодня я буду снимать второе видео вместе со своим напарником Димой и лучшим другом. Второе видео про то, как мы будем разжигать костер. Оно поделится на две части, которая будет сейчас, как видите, не очень поздно, и которая будет, когда очень темно. Также, если мы наберем 20 лайков, мы с Димой пойдем вон туда, прямиком к охраннику, и постучимся в дверь. Потом убежим. Вот, как видите, костер разжегся. Можно посидеть у костра. Дима побежал туда. Сейчас мы посмотрим все наши запасы, где мы храним все. У нас там и палка. Да ты еще охранника вызовешь. Можно не так. Ага. Сейчас охранник придет и сделает нам что-нибудь. Но, наконец, нормальный костер и нормальный видос. Ух, как губы замерзли, а. Говорить не могу. Надеюсь, это видео вам понравится. Но если вам не понравится видео, пишите в комментариях, и мы больше не будем снимать в садике. Ну или будем, какая разница? Ну, да, пускай пишут лучше в комментариях. Ну, где наша бумага, Дима? Говори. Я пока здесь ее посторожу. Костерок-то. Ай, хорошо-то как. Главное, чтобы охранник не запалил. Главное, руку не сжечь. Офигеть, вот это я понимаю. Огонек так огонек по полной. Кстати, наши запасы скоро кончатся. Придется опять идти в подъезд, пока Дима меня не сжег. Дебилизм. Отойди. Да с радостью, а. И в глаза дыма. Ай, почти ничего не вижу. Смотри, ты это хотел сделать. Ты Просто говорил, мечтал. Ты говорил, что она... Еще бы. Все, что в газете, оно там муа. А что без газеты, это не муа. Собака. Собака у тебя дома? Кстати, я ее видел. Спасибо, что потушил меня, да. Я благодарен. Ну. Вот это я понимаю, огонек так огонек. Я за палками схожу сейчас быстренько. Че, вообще все просрались? Мы же их сушили. Ну да ладно. Будем без палочек. На газетах одних. Да, вечером это видео будет в 1000 раз лучше. Мы будем, кстати, кое-что здесь делать. С факелами, сделанных из газеты. И палок. В особенности Да. палок. И, кстати, помните, я говорил про канал Димы? Расскажи еще раз. В каждом видео будешь говорить. Там одно видео. Пользователь. Как ты долбал меня. Это бабка. Ну да. Хотя зимой без шапки башка будет болеть. Ну, наверняка. Собака. Кто там орет? Собака. Собака у тебя дома, я же говорил. Идеальная пинская спичка. Я их рекламодатель, да. О, все, детка. Пошла жара. Так, киданули спичку, давай. Обожги ее там, зажги ей что-нибудь. Ты собака. Собака у тебя, ты понял меня. Я никогда не устану это повторять. Ой, давай погреемся. Мы как два бомжа, залезших в садик. Хотя, по-моему, так и есть, но это не важно. Ты меня сжечь хочешь? Я так и знал. Блин, а? Вот. Нет, я не хочу. Да аккуратнее, а ты меня реально сожжешь. Пойду еще за газетами. Газета тоит. Снимаю, как вы видите, с фонариком.
А газет кончается. Что там? Тихо. Слышал наш Дима кого-то. Ща позырим. Если кого-то увидите, говорите. Не стесняйтесь, я камеру протру. Да, лучше не стало, но это не важно. Или качество, или что. Хотя, по-моему, классно. Какая большая печка стала. Не видишь, я запаливаюсь, смотрю. Это более важно. Смотри, видишь, больше стало. Да, правильно. Это ж ледяная печь, она растопилась. Где-то наполовину почти. Ну, я думаю, это видео можно заканчивать, поскольку скоро зажгутся фонари и будет вторая часть. А мы его разделим как раз-таки на две части. Собака.ком. Отойди быстрее, я тебя спасаю. Мой спаситель. Да, избей эти угли. Они очень злые. Ненавижу тебя. Ты меня... Нет. Погнали еще с бумагой. Хотя, в принципе, на этом видео можно заканчивать. Скоро вечер. Мы еще... Дима, подпишитесь на мой канал и ставьте лайк. Там одно видео, извините. Одно видео, но я уверен, будет больше. И у него будут такие же видео, как и у меня на канале. Заходите к нему и смотрите. Всем удачи, всем пока. Скоро мы с вами увидимся. Всем бай-бай.